Здравствуйте, с вами по-прежнему Давид Саралидзе и Игорь Маликов. Это Добрый день. Кинокафе. Сегодня мы хотели поговорить о фильме «Дикое поле» Михаила Колотозишвили. Это был единственный его фильм, поправь меня. Да, единственный его фильм, который он успел снять, помимо, наверное, студенческих работ. Ну, короткометражек, да, единственный полнометражный фильм. Там кто-то стоит. Вот там. Где? Где? Да видишь ты. Это мой ангел. Ведь правда, кто это? А? Ну, ангел. Он меня охраняет. Фильм по сценарию Петра Луцика и Алексея Саморядова, к сожалению, тоже покойных уже. Что можно рассказать об этом фильме, о «Диком поле»? Давай, наверное, с фабулы начнем какой-нибудь, да? Да. Ну, давай. Если пересказывать сюжет этого фильма, то все будет очень просто. Есть некий доктор, который живет в степи, молодой врач, да, который по неопределенного возраста. По распределению попал, собственно, в степь, Да. где лечил... Где лечил разных людей, причем, скажем так, самые сложные случаи, когда человек должен уже погибнуть по всем правилам, он их вылечивает каким-то чудом, не прибегая к каким-то сложным инструментам, ну вот скорее так вот на удачу получать с него. В фильме затронута любовная тема, то, что к нему приезжает Там какая-то есть, женщина. да, момент, когда он ждет письма от женщины постоянно. Любит она в красном газовом халате по комнате разгуливать, а? Под халатом белье черное. Очень опытная в разврате женщина. Хочешь познакомить? Она мне так и говорит: приведи мне, Серега, мужчину утонченного. Мне письма есть. Дмитрий Васильевич, было к тебе письмо, я к тебе от себя еще бутылку водки купил. Наконец, повинна сама появляется, потом она уезжает, плюс некие происходят коллизии небольшие в жизни этого самого доктора. То есть, если пересказать саму фабулу, то фильм покажется довольно скучным. То есть, кажется, Да, ни о чем. Там нету скучным, яркой драматургии, там нет сюжета как такового. Ну, фильм скорее созерцательный такой. Да, то есть это... больше напоминает Параджанова и так далее. То есть некоторые кадры. Особенно вот эти вот степные кадры. Когда-то. Ну, скорее мне тут больше приходит на ум параллель с фильмом «Эйфория». И хотя фильмы довольно разные в стилистической такой направленности, и потому что «Эйфория» имеет связана с театром ДОК, который имеет такую направленность очень идеологическую, а у Колотозишвили этого всего нет. Но тем не менее, я считаю, что эти фильмы относятся к такому одному потоку, скажем так, включая и фильм «Возвращение Звягинцева», то есть фильмы, в основе которых лежит некая мифологема. Некий миф. Миф не конкретный о том, что, который берется некое произведение или общий архетип и экранизируется, а именно мифическое сознание. То есть, если фильм «Возвращение» — это о том, как дети обретают отца в общем, если фильм «Эйфория» — это про жертвоприношение или там про охоту, то вот фильм «Дикое поле» — это вот про такое существование в отрыве от цивилизации, в отрыве от мира и поиски как-то этот мир, оформить, скажем так. Ну, то есть фильм, по сути, человек находится вне цивилизации и вне происходящего, вне времени, можно сказать. Потому что происходит где-то вот на большой земле, да, в городах там происходит перестройка, что-то там падают режимы, а в этом диком поле там как бы время остановилось, там ничего не происходит абсолютно, и даже если что-то доходит до них, то с очень большим опозданием. Именно так. И мы об этом слышим только со слов героев, мы ничего не видим, никаких других моментов. И когда милиционер говорит: вот там в Кремле все такие гады, там вот развалили страну, то больше мы эту страну никак, в общем-то, не увидим, она никак не будет заявлена. Мы видим только этот мир, эту степь, этих героев, которые там бесконечно то ли пьют, то ли стреляются, то ли еще что-то между ними происходит. И все. То есть такая оторванная совершенно жизнь. То есть такая пограничная жизнь, то есть на грани
Да, жизнь где-то в себе, скажем так. Это получается довольно притчевый образ, когда главные герои, и вообще все герои не являются конкретными персонажами, это не конкретная страна, не конкретный регион, который рассказывает о проблемах социальных этого региона. Это метафора, которую можно, в общем, расценить как показ всего в общем. Поговорим об архетипах. Там очень часто присутствуют такие картины воскрешения людей, там, допустим, того же самого пастуха, Да. которого молния ударила. То есть это почти воскрешение Лазаря. Там было такое. И того, первого героя, который